Здравствуйте, с вами канал Лазаркат. Сегодня мы расскажем о фрезерном станке с ЧПУ Watson M1-1325RD. Фрезерный станок Watson M1-1325RD – продвинутая и модернизированная версия классической модели M1-1325. Данный станок можно назвать комбинированным из-за наличия четвертой оси в виде поворотного устройства для обработки балясин и других цилиндрических изделий. Данный станок подходит для фрезерной 3D и 4D обработки дерева, МДФ, ДСП, акрила, оргстекла, ПВХ, композита, резины, паранита и некоторых мягких металлов. Станок подойдет для деревообработки и мебельного производства, изготовления сувенирной продукции, отделки интерьера и экстерьера. Рабочее поле Watson M1-1325 имеет размер 1300 на 2500 мм. Покрытие стола речное, но возможна установка вакуумного стола, который закрепляет заготовку на рабочей поверхности и значительно облегчает работу. Цельнолитая рама, выполненная из толстостенного стального профиля, обеспечивает надежность и высокую точность обработки. В конструкцию станка входит шпиндель с цанговым патроном ER25 и мощностью 3 кВт. Система охлаждения водяная. Скорость вращения достигает 24 тысяч оборотов в минуту. Перемещается портал по рельсовым направляющим Хивин толщиной 20 мм. За точность позиционирования и приведения портала в движение отвечает косозубая рейка и шаговые двигатели. Концевые датчики индуктивные. Станок может быть оснащен системой ручной автосмазки, которая подает масло для смазки подшипников. Watson M1-1325RD питается от сети 220 вольт, но только через стабилизатор напряжения. Станок оснащен сетевым фильтром для защиты от перепадов напряжения. Вся электронная часть вынесена в отдельную стойку, которая оснащена инвертором, драйверами шагового двигателя Leadshine и контроллером управления NC Studio. Для удобства эксплуатации можно приобрести DU-пульт для NC Studio для удаленного управления станком, либо более продвинутую систему управления Reach Auto. Подробную информацию и стоимость станка можно найти по ссылке в описании. Подписывайтесь на канал и следите за нами в социальных сетях. Приглашаем посетить демонстрацию нашего оборудования в Москве, Санкт-Петербурге и Краснодаре.